Аналіз на ВІЛ за 15 хвилин. Лікарні Дніпра, Кам'янського, Кривого Рога та Павлограда тепер пропонують пацієнтам пройти експрес-тест на вірус імунодефіциту людини. Процедура безкоштовна, доступна для всіх охочих. Щоб аналізувати проблему інфікування, а також для боротьби з упередженими перед позитивними людьми, у регіоні започаткували серію тренінгів для медиків. До проєкту долучилися 17 лікарень. Курси розпочалися у квітні, триватимуть ще півтора місяці. Лікарі різного профілю вже прослухали 20 лекцій. Організатори вважають таке навчання актуальним, тому що навіть у лікарнях досі інколи з упередженням ставляться до ВІЛ позитивних людей. Також їм важливо, аби кожен медик умів користуватися експрес-тестом для виявлення вірусу на початковій стадії. Казалось бы, тема старая, 20 лет тема СПИДа. Что еще нового сказать? Наука на месте не держится, эти тренинги нужны, они нужны регулярно. Много проблем возникает и не только вчера, но и с сегодняшнего дня. Меняется население, есть беженцы, есть люди, пришедшие с АТО и так далее. Есть много проблем с подрастающим поколением, как донести им эту информацию. На курсах тоже для нас вся информация была действительно интересная. То есть это не пережеванная, это интересно подано, это хорошо сложено. Проект АЦИСПРО, он внедряется в Днепропетровской области, реализуется благотворительной организацией «Мережа город Кривий Рог» при финансовой поддержке ПЕПФАР. Это один из серьезнейших и больших доноров финансов. Да? Это чрезвычайный план президента Соединенных Штатов Америки по противодействию, по борьбе с ВИЧ-инфекцией в мире. В проекте АЦИСПРО, кроме того, что я сказал, да, обеспечение быстрыми тестами, проведение учебных мероприятий. И еще есть такая очень важная часть, это социальное сопровождение, то есть внедрение модели социального сопровождения ВИЧ-инфицированных пациентов.